Здравствуйте. Это сетка против комаров и всякой летающей живности. У нее ручки очень часто ломаются. Здесь уже отломилась. Поэтому лучше, пока вторая не отломилась, снять ее и сделать вместо ручек вот сюда. Прикручу шурупчики. Так. За них можно и браться. Ломаются они очень часто. Вот это тоже может отломиться. Тогда ее не вытащишь. Потому как второе окно не открывается. Ну, вытащить-то можно, но очень трудно будет. Поэтому пока одна ручка есть, сейчас я ее вытащу. Прикручу шурупчики. Саморезы вот сюда поставлю. Чтобы удобнее было ставить. Они будут служить вместо ручек. Поставлю вместо ручек вот такие саморезики. Но, к сожалению, шуруповерта у меня с собой нет. Да и отверточка маленькая, только такая вот. Поэтому придется сначала вот этим саморезом помучиться. А потом тогда тем. Вот так вот получилось. А теперь как бы вместо ручки. Пластик оказался довольно плотный, твердый. Без шуруповерта очень трудно вкрутить. Надо предварительно досверливать. К сожалению, вот не оказалось у меня шуруповерта под рукой. И здесь также. И еще по длине надо подбирать, чтобы она при закрывании окна в нее не упиралась. А так вроде удобно получается. Браться за них хорошо, снимать хорошо. Так что вот так, может кому пригодится. Спасибо за внимание.